Вот, 6 патогенных факторов. Значит, ветер, холод, летний жар, сырость, сухость, огонь. Да? Вот. И теперь давайте по порядку. Самый, конечно, прикольный это ветер. Да? Он у нас, значит, самый яркий по клиническим проявлениям. Вот тоже важный такой интересный момент, потому что у каждого патогенного фактора есть как бы природа своя, да, то есть либо ян природа его, либо инь его природа. Ян будет повреждать инь, да, а инь будет повреждать ян. Вот. Поэтому, значит, ветер у нас по природе янский, да, это янская категория, поэтому повреждает он инь и кровь, то есть иньские категории. Вот. Дальше ветер выступает проводником практически всех других патогенных факторов. Характеристики ветра – это быстрое начало, быстро меняется, значит, ситуация клиническая и меняется свою дислокацию, то есть быстро перемещается. Значит, ветер с одной стороны вызывает непроизвольное движение, да, то есть внутренний ветер, допустим, это тики, судороги и так далее. Вот. А с другой стороны, ветер может сковывать и парализовать. То есть вот такая, значит, особенность его. Вот. Внешний ветер, как правило, поражает легкое, да, внутренний ветер в большей степени поражает печень. Вот, потому что внутренний ветер, он, в общем, вызван эмоциями. Да. Печень у нас очень такая уязвимая, скажем так, в эмоциональном плане. Точнее, уязвимый орган. Вот. Ветер, так как янский, значит, аспект, да, ветер у нас, как правило, поражает, значит, влияет, точнее, на верхнюю часть тела, вот, и поражает кожу и вызывает зуд. Так. Ну и, опять же, наружный и внутренний ветер, да. То есть, вот, опять же, наружный и внутренний ветер – это то, о чем мы вот перед этим говорили, да, по поводу наружного и внутреннего. То есть вот этих вот как бы дополнительных характеристик. Значит, наружный ветер, он проникает в защитную ци легких, да, которая рассеивается, значит, по наружному, собственно говоря, да, то есть в пространстве, где, собственно говоря, защитная ци циркулирует, да, между мышцами и кожей. Вот. И ветер блокирует это рассеивание, вот, значит, блокирует открытие и закрытие пор, вот, отсюда, значит, будет непереносимость холода. Почему? Потому что как бы ци защитная блокирована, не может согревать, как бы, и чувствительность к холоду значительно повышается, да. Вот. Будет тяжесть в затылке, головная боль, значит, поверхностный пульс. Ну, такие вот характерные, значит, моменты. Ну, тяжесть в затылке будет еще и потому, что сейчас тоже мы об этом скажем, потому что как бы поражается самый поверхностный слой в первую очередь. Да, вот, собственно говоря, здесь это написано. Вот, потом первым поражаются каналы слоя Тайян, да, великого Ян, да, то есть это мочевой пузырь и тонкий кишечник. Вот. Поэтому, собственно говоря, будет боли в затылке и в шее. Ну, собственно, это топография. Это проекция прохождения каналов мочевого пузыря и тонкого кишечника. Вот. Значит, ветер может проникать в ло-сосуды напрямую каналов, значит, проходящих на лице, да, то есть это толстый кишечник и желудок. Вот, и непосредственно вызывать, значит, периферический паралич 7-й пары и невралгию 5-й пары черепно-мозговых нервов. Вот. Значит, ветер может проникать в каналы и вызывать мигрирующие боли в суставах. Да? Вот. Ветер может, собственно говоря, поражать печень, да, наружный, кстати, тоже, да, и усиливать подъем ян печени, особенно вот в ветреную погоду. Но опять же, скажем так, как правило,
это происходит тогда, когда уже есть какая-то внутренняя патология, да, то есть когда есть, собственно говоря, внутренний ветер, то есть и уже есть избыточный подъем ян печени. Вот. И тогда как бы еще человек выходит на улицу, а тут ветер подул, и все, бах, голова у него как бы начинает болеть. Внутренний ветер. Значит, сейчас, извините. Ну вот внутренний ветер проявляется непроизвольными движениями. Тремор, тики, и вот головокружение – это тоже как бы внутренний ветер, вертиго и онемение. Значит, в тяжелых случаях, да, внутренний ветер как бы вызывает потерю сознания, конвульсии, значит, параличи, как правило, гемиплегию, да, или там гемипарез, вот, и может даже тонические судороги вызвать. Ну и понятное дело, что он всегда связан здесь с гармонией печени, вот. Значит, опять же, внутренний ветер, собственно говоря, может стать следствием экстремального жара, да, то есть когда слишком как бы жар или огонь даже печени, значит, возмущается, да, то это может привести к ветру. Вот. Ну и вот недостаток инь и крови тоже формирует пустые, значит, пространства, которые тоже может заполнять внутренний ветер. Вот, значит, сейчас как бы очень много пациентов, особенно когда вот начинаешь немножечко как бы дифференцировать, где холод, а где ветер, да, то есть чем вот как бы холод отличается от ветра, там, от жара там и так далее, от сырости и всякое такое, тогда начинаешь обращать внимание, что значит, какие именно симптомы. Сейчас очень много пациентов, особенно вот эти вот все там ну, постреспираторные, значит, постковидные вот эти всякие штуки, ну, отличительные, допустим, там симптомом ковида там является потеря обоняния, значит, что, в принципе, тоже вписывается в картину, потому что потеря обоняния – это, по сути дела, поражение как бы малого ян, значит, слоя, куда входит тройной обогреватель и желчный пузырь. Вот, значит, и еще один отличительный признак – это интенсивные, мигрирующие, ремитирующие головные боли. Да? Вот это как раз, собственно говоря, ветер стопроцентный и есть. Да? И у нас, в принципе, как бы есть такой достаточно неплохой перечень инструментов для того, чтобы с ним справиться. Вот. Я вам сейчас расскажу технику одну классную, значит, абсолютно рабочую, очень крутую. Вот. Поэтому мы, ну, как бы холод мы можем нагреть, да, допустим, но ветер надо выводить, да, то есть выводить, причем выводится он через точки, которые имеют в своем названии, в корне, точнее, название своего фен, точнее, корень фен в названии. Собственно, фен – это ветер и есть, да, вот. Ну, возможно, их больше, но я насчитал 4. Значит, 20-я точка Фэнчи, да, озеро ветра. Тут перевод имеет вот принципиальное значение, потому что, как бы я сейчас объясню почему. Значит, 31-я точка желчного пузыря Фэнши, это город или в другом переводе рынок ветра. Вот, значит, 16-я точка Фэнфу, да, заднего или управляющего сосуда, значит, это дворец ветра, да, и, значит, блэдер 12, да, то есть это 12-я точка мочевого пузыря, это ворота ветра, да, это фэнмэнь, вот. И вот в зависимости, опять же, от ситуации мы можем, собственно говоря, использовать все эти точки, либо там какие-то выборочно и так далее. Значит, 20-я точка и 16-я точка входят в канал
это точки канала, 20-я точка желчного пузыря и 16-я точка управляющего сосуда, они относятся к каналу Ян-Вэймай, да, то есть Ян-Вэймай – это наружный связывающий канал, который связан с чем? С наружным, да, потому что он наружный связывающий, да. Это вот канал, который очень хорошо открывать именно при вот таких вот состояниях, да, то есть вторжение ветра-холода, да, то есть, ну, как бы вирусная инфекция, особенно как бы в начальной ее фазе, это чистой воды по всем как бы классическим, значит, симптомам вторжения ветра-холода. Вот. Открывается канал, значит, Ян-Вэймай и ставится в дисперсию, да, вот эти вот точки. 16-я Фэн-Фу, да, значит, управляющего сосуда, и Фэн-Чи, значит, озеро ветра. Дальше, значит, что еще очень интересно, значит, ворота ветра, Фэн-Мэнь, 12-я точка, значит, мочевого пузыря. Значит, эту точку очень хорошо не просто как бы ставить дисперсию с двух сторон, да, как вот шу точки спины, а еще после извлечения иглы ставить на эту точку банку. Вот. То есть есть такая рекомендация. Тоже очень хорошо действует. Но я вам сейчас расскажу еще одну технику, очень прикольную, которая связана с точкой фэн-ши. Значит, точка фэн-ши находится на середине бедра. Вот. Это 31-я точка, желчного пузыря. Чем она примечательна? Она примечательна как бы тем, что, в общем, как бы звучит в ее названии. То есть это рынок ветра. То есть, когда у вас есть ситуация непонятная, собственно говоря, с каким, значит, еще другим патогенным фактором зашел ветер, да, допустим, там, с жаром, с холодом, с сыростью и так далее, и так далее. Вот. Эту точку очень хорошо колоть, значит, причем не просто ее колоть, а манипулировать иглой. И вот на моей практике, значит, манипуляция иглой в точке фэн-ши, значит, которая находится на 7 цуней выше, значит, ну, середины, или как это сказать, края мыщелка, да, значит, бедренной кости. Вот, она как раз, собственно говоря, находится четко по вот по широкой фасции бедра, как раз там, где у нас можно, как бы межмышечная такая перегородка, да, где можно, в общем, условно говоря, пропальпировать бедренную кость. Вот. Значит, эта техника эта техника, по сути, ну вот, в дисперсии, да, выведения ветра, значит, она предполагает манипуляции на 3 уровнях, да, значит, уровень неба, человек и земля, да, то есть небо – это кожа-подкожная клетчатка, погружение иглы до этого уровня, человек – это фасции и мышцы, и земля – это кость. Вот. И, значит, на всех 3 уровнях производится дисперсия, да, значит, причем как бы у нас, опять же, это то, о чем мы, я надеюсь, будем говорить, как бы на семинаре, это тема из канона перемен, да, то есть из хронопунктуры, вот, потому что, значит, из нумерологии, которая с этим всем связана, да, потому что, допустим, у нас аспект Земли числовой, графический – это квадрат, да, и числовой – это цифра 6. Аспект неба – это круг, и числовой, значит, значит, числовая характеристика неба, да, это 9. Вот. Поэтому мы, когда делаем, как она, господи, называется, не стимуляция, а как БУ, короче, делаем, да, то есть мы проворачиваем иглу 9 раз, да, то есть или какое-то там кратное 9, значит, число, можно там и 27 раз, например, или 90, вот.
А когда мы делаем дисперсию, да, то есть седацию, то есть выведение, то есть мы прокручиваем 6 раз или кратное число. Вот. Игла погружается фактически до кости и начинаем крутить кратное количество 6. Тут очень важно, во-первых, должна быть достаточно длинная игла, ну, сантиметров 5 хотя бы. Вот, ну, 5, как правило, достаточно. Это первый момент. Второй момент, игла должна быть хорошая, не шероховатая, потому что будут закручиваться мягкие ткани на нее, то есть она должна легко крутиться. Вот. Третий момент, практически всегда, да, но не практически, а просто всегда при правильном проведении, значит, манипуляции, эта манипуляция будет очень болезненная. Причем она не просто болезненная, там будут специфические ощущения. Будет ощущение жжения в бедре, да, и в коже. Вот. Будет ощущение жжения по ходу канала. Может быть ощущения какие-то там отдаленные, допустим, там, где, собственно говоря, патологический процесс у нас проходит. Вот. Но я вам скажу, что техника очень эффективна. То есть фактически это работа одной иглой. Вот. Единственное, что вы ее ставите на достаточно большой промежуток времени. Я думаю, что ну, как минимум на минут 20, а лучше 30. Да? И через каждые 5, ну, либо 10 минут вы будете повторять вот эту вот манипуляцию выкручивания, значит, количество выкручивания кратное 6. Вот. Причем сначала мы выкручиваем на уровне земли, да, это можно сделать несколько раз. Потом мы подтягиваем иглу на уровень человека, да, то есть это как бы мышечный слой, и опять выкручиваем, допустим, раз, выкрутили там 6-12 раз, допустим, потом как бы отошли, потом через 5 минут подошли, еще выкрутили, вот тоже 6-12 раз, ну или кто сколько хочет. Вот. Потом через некоторое время подтянули еще на уровень, значит, там, фасции и подкожной клетчатки, и еще вот так вот покрутили, тоже там с периодичностью там, раз в 5 минут. Да? И потом вы извлекаете иглу. То есть каждое вот такое прокручивание будет сопровождаться интенсивными ощущениями. Жжения, боли, значит, каких-то там ударов током там и так далее, и так далее. Техника очень эффективная, то есть, как правило, человек встает и просто с ощущением пустоты, вот, потому что как бы вышел патогенный фактор.